Приветствую тебя, дорогой зритель. Меня зовут Влад, и в этом ви видео я бы хотел рассказать про бизнес-турнир, про свои, свое мнение о нем, о том, какие, возможно, перспективы может открыть перед тобой и про его необходимость. Да и вообще поделиться мнением о всем этом. Честно, я впервые буду принимать участие в бизнес-турнире, но я принимал участие в региональном бизнес-турнире это своеобразная уменьшенная копия э, всеукраинского, всеукраинского бизнес-турнира и поэтому я уже имею определенное представление об этом турнире что ж дорогой зритель в этом бизнес-турнире ты будешь бизнесменом очевидно ты будешь владельцем огромной фирмы с многомиллионным бюджетом. И главная цель твоя – это обогнать всех, всех конкурентов по всем параметрам, выйти в первое место в рейтинге, ну и, в общем, победить в этом бизнес-турнире. Что с собой представляет вообще эта бизнес-симуляция? Бизнес-турнир. Он проходит в бизнес-симуляции, в программе, которая называется Vial Plus. Интерфейс программы очень удачно, скажем так, подогнан под реальное управление фирмы. Там есть и маркетинговый отдел, где ты будешь делать рекламу, отдел, где ты будешь производить продукцию свою и так далее. Интерфейс очень простой, в то же время реалистичный и с ним в нем легко разобраться. Что ж. Единственный нюанс, в который я сейчас вам совет дам, небольшой нюанс, что изучая как раз эту бизнес-симуляцию, есть момент, нюанс про терминологию, бизнес-терминологию там, такие как коэффициент ликвидности, рентабельность, деб, дебет и так далее. Особо себе не заморачивайтесь по поводу всех этих терми терминов, Потому что инструкция по ведению бизнеса в данной, данной бизнес-симуляции, про которую я говорю, есть на официальном сайте Kind. Там также есть информация про то, как добиваться целей в бизнесе, как, какие тактику выбирать и так далее. Честно, я до сих пор половины не знаю этой терминологии и особо она мне не нужна. Особо она мне не помешала победить в региональном бизнес-турнире. Что ж, теперь поговорим про региональный. Он проходил, длился один месяц, и за этот месяц я в разы у меня множество эмоций, множество впечатлений от него, и рассказать в коротеньком видеообращении, у меня не хватит времени просто. Но вкратце, я за этот месяц э, научился вести бизнес научился видеть суть денег, как их в шоу вложить, чтобы получить больше денег, получить прибыль. Нашел множество знакомых, нашел славу. Да, победа. Победа это, конечно, круто. Получил небольшую финансовую помощь. Ну да, это как приз был. И действительно я доволен именно оригинальным турниром. А теперь внимание. Я сейчас проведу параллель и сравнение что если у меня в региональном турнире, который охватывал один город, мой город, столько впечатлений, столько эмоций, то у меня вообще даже не укладывается в голове, что будет происходить во всеукраинском бизнес-турнире, когда в раз в 10 будет больше участников, будет больше конкуренция, больше азарта и, боже, я спать спокойно смогу, когда он будет проходить этот бизнес-турнир. И я честно вам советую поучаствовать, потому что получить такой заряд адреналина, это, конечно, не на одних соревнованиях. Такого я еще не испытывал. Ну, в спортивных соревнованиях такого еще не испытывал. дальше хотел бы рассказать, что... Обратите внимание, что существует стереотип, что занимается бизнесом должны только те, кто поступает на экономический факультет или ученики школ там, с профильным предметом, как экономика это все стереотип. На своем примере я покажу, что я ученик обычной общеобразовательной школы, который планирует поступить на факультет архитектуры. Я по натуре художник, но это мне не помешало занять первое место в региональном бизнес-турнире и открыть себе жилку предпринимателя. Да. Еще один плюс и мой совет, почему именно стоит принять участие в этом бизнес-турнире, потому что ты, дорогой зритель, мы все живем в такое время, да и вообще всегда так, наверное, было, что нас везде окружают деньги. Мы постоянно контактируем с ними, и неважно, кем ты будешь, там, адвокатом, водителем, архитектором, там, строителем, фармацевтом, неважно, ты везде будешь соприкасаться с деньгами. И в зависимости от того, насколько ты, насколько ты правильнее поймешь структуру вообще от этих денег, как с ними обращаться, зависит, зависит твое благополучие вообще дальше в жизни. Поэтому вот еще один плюс того, что стоит, почему стоит именно принять участие в этом бизнес-турнире. Возможно, дорогой зритель, ты как раз, мы как раз с тобой и встретимся на очной, на очной ставке, ой, вообще, вообще ставке. Ну да, на очной, на очной части турнировки, возможно, я тебя буду догонять, или, или ты меня будешь догонять в рейтинге всех фирм, неважно. Ну что ж, вы, вы со мной познакомились уже, меня зовут Влад. Как же было сказано. Всех всем всех жду, всех приглашаю на этот бизнес турнир. Всем удачи. Кто все же захочет принять участие в нем. Ну что ж, на этом я закончу свое видеовращение. Всем удачи. На связи был Влад. Всем пока. До встречи.